Царь с царицею простился, путь дорогу снарядился, и царица у окна села ждать его одна, ждет, пождет с утра до ночи, смотрит в поле, индо очи разболелись глядючи, с белой зори до ночи, не видать милого друга, только видит, вьется вьюга, снег валится на поля, вся белюшенька земля. 9 месяцев проходит, с поля глаз она не сводит. Вот в сочельник самый в ночь Бог дает царице дочь. Рано утром гость желанный, день и ночь так долго жданный, издалече, наконец, воротился царь-отец. На него она взглянула, тяжелешенько вздохнула, восхищенье не снесла и к обедне умерла.